История одного скучного винного столика. Однажды я заказала вот такой столик на ВБ. Долго он у меня провалялся без дела. Мои шаловливые ручки решили его расписать. В Мерлени накупила красок, но бордовую так и не использовала. Решила, что фон будет черным. Наносила краску в 2 слоя. Уже очень красиво смотрелось. После высыхания краски я взяла трафарет, который рисовала и вырезала сама. Поверх трафарета нанесла белую краску. Простыми акриловыми красками раскрашивала цветы. Поверх всего нанесла лак, и вот что получилось. Для первого опыта вполне неплохо. А как считаете вы?